Видим вас таких замечательных, таких ваших единомышленников. День был вроде такой, как всегда. Шел дождь, но менялись листва и вода. И все, что давно окружало нас, вдруг стало новей и милее для глаз. А с неба и с тучи на город лови летели сплошные потоки любви. А город хмурился и молчал, как будто любви это не замечал. И только бродяга один торопливо пустую бутылку достал из-под пива. И в этом сосуде для чувства странное пенилась, билась любовь фонтаном. А женщина, шедшая нам навстречу, дождю подставила руки и плечи. Мне показалось, что женщина плачет, но это струилась любовь, не иначе. Любовь, в которой весь мир утонет, какой-то мальчик ловил ладони. И я ладонь подставила тоже. Любви немного, хоть каплю, Боже. Ведь в сущности ищем всегда только это, торгуясь порою со всем белым светом, борясь и воюя, и в горечи вслазь, пытаясь купить, не купить, так украсть. Но чтобы любовь вот так в подарок, а мир становился неистов и ярок, любовь закипала, топя мостовые, доказывая, что и она стихия. Это в стихах лепестки и амуры. Любовь, закипая, топила бордюры. И пусть строгий дядя, обутый в резину, любви на пути выдвигает плотину. Отборники метлы, схвативши в руки, любовь загоняют в темные люки. Но что ей запреты, преграды власти, когда умеет сердца на части? И что ей решетки и эти стены, когда в ней конец и начало вселенной? О, лейся веселым на нас потоком, топи и твори, не считая со сроком, плещи, подбираясь к душе и дому. Спасибо за то, что приходишь к любому, не разбирая заслуг и платья, а значит, являешься благодатью. А также за то, что в эпохе любой власть остается всегда за тобой, за то, что везде ты отыщешь дорогу. Тебя никогда не бывает много. Город штурмом бери и властвуй. Мы так тебя ждали, так ждали. Здравствуй.